Пять месяцев, когда мы будем век, уже конечно, спокойно жить на нашей земле, а? Нашей земле, как а? Как мы не накладываем на руки, на наши на на тут и на улицу все. Где ваше ОПС, где все остальные? Почему ничего не решается, никакие вопросы? Главное, объявили перемирие специально, чтобы нас добить. Еще хуже пошло, специально объявили. Где перемирие, скажите? Чтобы нас добить тут до конца. Кого добиваете? Мирных жителей, да? Никому ничего не надо, только смотрите, а никакой информации не передавайте передаете свое войске в НАТО или куда-то вы передаете. Бессовестные все. А вы не были под, под этими минометными подстрелами, под градом. Если побывали, тогда вы узнали, что то такое. Это каждый день эти грады.